Привет всем любителям вышивки, добро пожаловать на мой канал. И я хочу показать вам свои продвижения по данному процессу. Это авторская схема от Натальи Черепановой по рисункам Алексея Долотова. Называется она «Кот у камина». И сейчас вы видите перед собой то, что было у меня в прошлом отчете. А теперь давайте посмотрим на мои продвижения. Итак, как вы уже видите, у меня появилась мышка. Пока это основной персонаж на данный момент. Давайте рассмотрим ее поближе. Вот такая вот она серенькая, немножко хитренькая. Она сидит с чашечкой в ручках. Я постараюсь вам сейчас показать. Очень много здесь в одном месте четвертинок, половинок. Дробная, в общем, вышивка. Ну, на равномерке вышивать это абсолютно легко. И бэкстича, конечно, здесь огромное количество, но он был только в радость. Также виднеется лапка. Вот она, котика будущего. И уже появился плед. Плед я закончила. Осталось только немножечко доделать его бэкстичем. Вот такой вот он, красную клеточку. Также появилось кресло, на котором будет сидеть котик, кресло-качалка. Вот его часть. И появился стол, почти весь, и под ним виднеется машинка. Я вообще почему-то смотрела, когда на рисунок, не замечала, что там есть машинка, но вот такая вот она под столом спряталась. Что, конечно же, большой подарок для моего сына, любителя машин. Я уже работу немножко перекрутила на раму, чтобы было удобнее вышивать. Вот такой вот коврик получился, яркий, красивый. И вот такой вот деревянный пол. Напомню, что канва Лугана 25-го каунта. Вышивать мне очень нравится. Ниточки у меня в работе как DMC, так и Royal, это китайский аналог. Нравятся мне и те, и другие. Так что я вышиваю с огромным удовольствием. Работа движется, как вы видите, движется хорошими темпами. Надеюсь, что я до начала декабря ее закончу, планирую, по крайней мере. И начну еще какую-нибудь новогоднюю работу, пока еще не знаю какую, хочется чего-то очень праздничного и новогоднего. Но также планирую сделать какие-то подарки на Новый год, поэтому задумываюсь еще и над этим. Ну, в общем, посмотрим, не буду загадывать. Вот в таком состоянии сейчас мой органайзер Paco. Нитки в полном составе практически. Я решила, что так мне будет удобнее, и навешала сразу все ниточки, за исключением тех, которые заканчиваются в процессе. Также вот стоят иголочки у меня с ниточками. Очень нравится мне, удобно им пользоваться. И пользуюсь я еще дубко. Здесь поменьше иголочек, ну, так как здесь в основном бленды и полукресты, которых в работе не так много. Вот такие вот у меня продвижения на данный момент. Надеюсь, вам понравились мои продвижения, понравилась эта мыша забавная. Увидимся с вами в следующих видео. Всем пока!